Я бы уже был в Днепре. Спасибо, Андрей, ты красивый, молодой человек. Андрей. Вы что смешнее? 43 года Нет, не бросив В хорошо, думал, лучше Правильно, Ромарио там есть На семнадцать с половиной езды катается В полицейской форме Там все свои Да, еще девственница Как вы все поместитесь? А что не поместимся? Я, Надя Мама, Света Артем. Марио есть такие в чате, блядь. Я в реальности не знаю, никогда не знаю. Не, мама спереди не будет. Куда мама спереди? меня, кстати, уховала хорошо, много места. Ну, неудобно, но что ее делать? Главное, мне удобно. Я вот им впереди сижу за рулем. Киев, да. Нет, Тёма на поезде приезжал. тесноте, да не как бы мне холодно. Ой. Правильно, тоже все равно что там все. Я еду и все. Да прям очень красиво. Я не знаю, малыш ив не ив. Мне какая разница. Если батька безразличный, то что я? Привет, Самил. Привет, Ваня. Если батька до него безразличный, то что мне? А если ты голодный? А издевается над детьми. Я буду через дитя мстить. ой блядь! Тебе бубабою, блядь, ох, пизда. Так ми маніпулірували дитин, світу білого Божого не бачу. Блядь. Яка мені раз до батька, не дитина. Не шляється. Прийде время, прийде старость, блядь. Никто ему кружки воды не подаст. Дома за ногу повесю, скажу, нет, буду коптить. <laughs> буду коптить. надо ну, да, давай. Ой, боже, холодно, ужас. Ребята, ой, холодно, страшно. Чей кондиционеры и повключал? вы что, тундры, блядь, приехал. Холодно. Доброе утро. Ахмед, чего ты хочешь от меня? Добрый день. жива ще. Укажива. <ріст> Мені чесно, стопи з містами люди як чухнулися. Топ на топади, не йдемо, топити. Нахуй нам надо, то й топади. Що там, блядь? Що це? Не знаю. Доброго ранку. Жива грала з Блек Пенслом. Нормальный ты, Максим. Максим, Максим. Максим. Чо так поздно виїжджаєш? Свету з Артемом жду. На там. Я люблю їхати рано утром. когда нет машин, я лечу. Мадам, мадам. Варика Скерри. Я в одиннадцать выезжаю. Я ничего не знаю. Києва в Дніпро еду. Мест нету. Я заметил хоть бы свои преступления. Дера, Марио. Сис, уси комменты читать. Сыш, все комменты читать, это как понять? <как> типа вы что-то такое написали, я не прочитал, боюсь. Что вы за недоразумение, объясните мне. Прям все обсыкаюсь, сижу. Ну напишите что-то такое, чтобы я прочитал и, и, и побоялся. Ну-ка. Кто может? какие там интересные были комменты, что я не прочитал. Ничего интересного. Все аж страшно, блядь, таких дебилов. Хорошо выглядишь, спасибо. Тикток так и не пропускает. Суть да, на других эфирах, через трусы, блядь. Скоро и срать будете жрать. Виталий, спасибо. Ромарю, какое преступление? Скорость 200. Ну и что? И езду, и езду, и буду ездить. И 200, и 210. 206 было. Я быстро езжу, я люблю быстро ездить. Ну и хай штрафуют. Ха, не плевать. Одним штрафом меньше, одним больше. А вот по трассе Киевской. <laughs> Пострый сейшу. Я не знаю, где я могу езжу, как езжу. Если плохая дорога, медленнее еду. Если хорошая есть возможность, что я буду ползти к черепах. Монтан. соскучилась за Зиной. Она из вашего зоопарка самая адекватная и порядочная личность. Вот так. Да. Как оказалось, да. Как оказалось, да. Стрижка супер тебе классно. Слава Украине, Оля. Капец. Як ведь святкували. Спасибо, Брук. Зина живет на планетной. можете прийти, поздравить Зину, пообщаться, помочь ей, чего нет. Сейчас доставки курьеры есть, соскучились, курьер вам снимет Зину на видео, и все, не будете, не будете так скучать. Чего? Сейчас все можно сделать. Потрапила старое видео. Как вы так схудли? Двери не людины. Жрать меньше надо. Я сейчас еще набрал немного. Сейчас, не знаю, сейчас буду в Днепре. Все. Вода, лимон. И немножко еды. Мне тоже, когда попадаются ролики, ты ужасно. Я не знаю адресу. Планетна 1А у нее квартира не знаю. На около не иду, нет. Я адрес не могу вам в эфире говорить, я, во-первых, не знаю номер квартиры. Вы вот так пишите, для Зіни. Там все знают. Длинчиком бачив все, да. Ага. А не любить, знаете. Бажаю здоровья, кахова вам. Они любят, знаете, в отместку на зло кому-то восхвалять другого человека и специально, так знаете, спамить. Они знают, ничего не знают и рассказывают тут о порядочности и прочем. Не знаете, такие бальники позакрывайте и все. Я все равно ничего говорить не буду. Мне похуй ваше мнение. І <кій> так далі. Ти Лінчик одгативня він мене. Токи зайшов, вечір пройшов добре, Брук, добре, погуляли. Лінчик був, приходив. А ви ЗСУ? ні. А де видно, що я ЗСУ? Сьогодні якісь свіженьки, да, з морозилки. Поки розморозили. Я не знаю яку соломку з мастер шефа я навіть не знаю, хто це. без поняття. Що приготувати свинини не знаю, думайте. Кожна людина може особливо... Ребята. <laughs> «Идите в жопу!» Укр прорывал, да не чекает, казался, «Идите в жопу!» мне. Про відступився, чоловік человека, до свидос. Я не знаю, но я соломку Даже не описывайте мне, я не смотрел и смотреть не буду. Нет, с поливодой тоже не общаемся. Я ни з кем не общаюсь, мастер шефа не перечислить не, не, не пере это самое. Боже хамло. А як ти думала, мінничанка? Тільки ти така хамка одна на світі. Да? Только ти, жабетта, хамлюга. Шла вам. Хамлука. Це начинаю тут. А кажен можна До свидання. Я знаю, к чему вы ведете, нет. Ладно, стрижка цевкиви, да. Рация улетела, все. На планету Адено. Ну, доброе ранку, Самбелка, доброе ранку. А вы допомогу помогу за СУ, помогаете? А вы до помогаете, Ольга, не? А вы за СУ, помогут, да помогу. А ви хто така, щоб мене питати? І З якого ти перепугал у мене это спрашиваешь. Кто ты такая? А ви допомагай, а їбють. І що тобі це поміняє в житті? Ти головне допомагай. Делай, що ти можеш. На других не смотри. Я нікого не спрашиваю, хто допомагає. Ні у кого не спрашиваю, а ти допомагаєш. Почему ты у меня спрашиваешь? Помощница, блядь. Я не на блатной козе, а на своей. Мы на одна. Там можно помогать и по-разному. Молча, не молча, ну хуя спрашивать у кого. Помогай, хоть кричи. Хоть каждую копейку свою показываешь, что ты помогаешь. Ну и что, молодец. Помогать можно по-разному. Ну, спрашивать у других. Какой ты хуя ко мне пришла. А ты помогаешь. А тебя ебет. Охуевший. Хорошо, выглядите. Спасибо, Наташа. Ну, охуели в край просто. Да, если нет, тут мне интересно. Да, если нет, то что. Люди, живущие в нашей стране и платящие налоги в нашу страну, работающие в нашей стране, они уже помогают. По умолчанию, понимаете? И спрашивать у них, а ты помогаешь, это уже сверхзадача, понимаете, если человек какую-то копейку дал. Понятно, что нет. Живешь на нашей стране, платишь государство, все. Ты уже помогаешь, ты пользуешься. Туда покупаешь, там все твои деньги распределяются, остаются в стране. Поэтому это мы уже помогаем. А бегать и думать, что кто-то сколько дав, высчитывать. Сраки зубы посчитайте, свое считайте, дети. А я не нервничаю, мне похуй. Я в любом состоянии, в нервом, в нервном, в ненервном. <coughs> Благодарю за свет, супер, спасибо. Я в любом состоянии отвечаю одинаково мнение мое от состояния не меняется. Понимаете? Буду ли я нервничать, буду ли я злиться, буду ли я спокойный? Я всегда говорю одно и то самое. О, быдло. <coughs> быдло у тебя между ног. Да гляни на него, подавись, то быдло. Вон пошла отсюда. Хамка. Да, нас налог, налог высчитывает военный сбор, это достаточно. Все остальное, что люди делают, это уже личное дело каждого. И спрашивать никто не имеет права, и высчитывать, досчитывать. Помог, помог, это уже сверх. Не помог, ничего страшного. Сейчас люди живут так, чтобы себе помочь, в первую очередь, как-то. Ну ты же добрый, тебе не идет злиться Зоя. Смія особо ядовита, не тебе а тебе не йдет злиться. І тебе отсюда вон. Поняла? Доброе утрочко. Они считают, кто помогает, ты помогаешь, блядь. А ты че, кобыла не помогаешь? Дима, спасибо за розу. Ага. И вот это мне, я сразу, кто меня слушает, ЗСУ, не ЗСУ, все волонтеры, не пишите мне, я не знаю вас, мне не надо ваши военные посвящения, мне не надо ваши, что мы служим, не служим. Я, у меня сколько наебок было вот здесь в ТикТоке, что я никому из ТикТока ничего, она не публичная, такая мне разница, какой она человек. Взяла телефон в руки, уже публичный. Я никому ничего не даю, потому что я знаю, что знаете, тут покажут тебе удостоверение, что это не значит, что тебе что-то купят и отчитаются. В смысле, что-то купят туда, куда надо, отчитаются, и потом тебе еще скажут: вот: Деньги дав, канал удалился. Нахуй оно мне надо. И тоже удостоверение, все показывают тебе. Не надо. У меня в театре вот так людей, которых я знаю, которые служат и только туда. Я никому больше не помогаю. Со стороны я не знаю. Обижайтесь, не обижайтесь. Не просите. Нет. Для всех нет. У нас масса людей в театре. Жен, детей, мужей, которых я знаю. И там постоянно надо сборы. Мы там постоянно это помогаем. Никому со стороны я не дам ни копейки. Для всех, говорю проверять, дергать потом люди. А где вы дели деньги? Я, пока... я не собираюсь. Все. Тем более я сборы не делаю, я а даю свои. Поэтому до да, свидос. Притула уже насобирался на, на Сколько можно верхаркуется? Котик у меня это с детства, кица, понимаешь? С детства, с пяти лет. Привет, Дима. Ага, сейчас сколько этих, блядь, волонтеров, сколько этих удостоверений, сколько видео, которые воруют, выставляют себе на аккаунты, что можно подделаться и под военного, и под 25 военных. Чисто супер, спасибо, Надя. Бранхоскопия мне не поможет. Что у меня садится на, на связки, с, на саглотке, Рассказывайте мне бронхоскопии. А колоноскопия вам не поможет, не? Специалисты, блядь, уже, уже переродились. <клес> уже начали перерождаться во врачей. Да это давно я так решила. Никому даже не отвечаю, кто меня просит денег, я даже не знаю. Я, мне, меня хватило. Меня за нас водили, блядь.